Мешканці району Біляївка, що на території Миколаївської міської ради, вже другий тиждень ховають дітей від скажених лисиць. Два кілометри до школи діти долають виключно із дорослими. Ввечері на вулицю не виходить ніхто. Вдень гуляють також під наглядом, а частіше ховаються по домівках, бояться лисиць. Все розпочалося з риненого подвір'я. Єдиного годувальницю цієї родини корову беріску вкусила лисиця. Класичних ознак сказу збройним оком діагностувати не вдалося. Коли худоба померла, результати розтину підтвердили страшні припущення. Жертвами скажених лисиць стали й інші домашні улюбленці. Мешканці кажуть, дикі тварини з кожним днем ведуть себе нахабніше, з'являються частіше, людей не бояться. Навпаки жахаються вже мешканці. Дві тижні назад у мене погибла корова. течіні чотирьох днів заболіла і Експертиза підтвердила бешенство. Лисы у нас ходят ну, буквально через день, каждый день. Это то, что мы видим. В этот вторник загрызла лиса собаку. Мы уже третью лесу, вот вчера мы третью закололи в 12 часов дня. Они у нас, я же говорю, ходят, мы уже куда не обращались, нам сказали, зона а то отстрела не будет. Поэтому мы не знаем, что нам делать дети, внуки. Мы раньше боялись мы вечером, теперь мы уже, учитывая, что вчера в 12 дня убили лесу, то мы боимся даже днем. Насколько близко эти животные подходят? Они в метре от нас. Большое спасибо станция очень быстро отреагировала. Наши врачи приехали, они сразу опросили всех жителей, предупредили о симптомах. За это им большое спасибо. Но мы решаем следствие. Понимаете, причина у нас остается нерешенной. Причина такої поведінки диких тварин криється в тому, що через оборону на полювання в зоні АТО щільність популяції основних переносників сказу лисиць збільшилась у рази. З настанням холодів вони вирушають за прожитком до найближчих населених пунктів. Оптимальна плотність це одна особа на тисячу гектар. Тільки по лісі, тільки по лісі. ця плотність 4-5 разів перевищує норму. А якщо посчитати барсу, куніца, єнот, Да плюс бродячие кошки, собаки, волк, то я могу смело сказать, что это в 10 раз больше допустимой нормы. У меня достаточное количество писем от поселковых и сельских советов, просто от граждан, а также от агрофирм. Крама Агросвит. Там фермерское хозяйство занимается выращиванием крупного рогатого скота неоднократно заход волков на территорию. Рабочие боятся просто находиться на территории фермы. В тех местах, как мы это делали в прошлом году, где нет опасности для жизни людей, охотников, бригадами до 20 человек, согласовывая данные мероприятия, это не охота, это отстрел вредных животных, с штабом АТО и с администрацией производили уменьшение плотности хищных платоят. Ну, практически два года мы ее не отстреливаем. В том году порядка там двух месяцев мы занимались отстрелом. Вот. В этом году що таких мы не проводили. Варто відзначити, що на рівні міської влади та єгерської служби вживалися заходи, аби стабілізувати епізоотичний стан регіону та окремого селища, але цих зусиль не вистачить. Останнє слово має бути за головою Донецької обласної військово цивільної адміністрації в компетенції вищого керівництва області дати дозвіл на використання мисливських угідь лише тоді, дотримуючись чинного законодавства та спеціалізованих правил безпеки, мисливці зможуть приступити до прямих обов'язків. обратилась к исполняющему обязанности мэра, это нашего городского головы Захарова Сергея Васильевича. Он сказал, что я договорился с военными, потому что у нас же сейчас военная тут администрация, и договорился с охотниками, с коллективом для того, чтобы отстреливать естественно этих лис, потому что по закону это предусмотрено. Он сказал, что единственный стопор который не позволяет это сделать, это разрешение губернатора. Охота запрещена в настоящее время. И для того, чтобы популяция лис не увеличивалась, и не шли они в дома воровать кур и грызть коров, и заражать бешенством, нами было направлено обращение к главе обладминистрации, к Жеврибривскому Павлу Ивановичу, о том, чтобы он дал в этом году разрешение хотя бы несколько охотников, чтобы могли осуществить стрел э, животных хищных на сегодняшний день результата пока нет потому что э, информация о том какое принято решение к нам не поступала к сожалению э, только э, вместе с ветеринарной службой были проведены прививки на этой территории по всем дворам прошли ветеринарная служба и бесплатно сделали прививки домашним животным от бешенства. Славянская районная организация охотника рыболова втор э, имеет охоту на данный момент 50 136 гектар. Срок пользования этими угодьями в марте 2015 года закончился. В течение года мы собрали полный пакет документов. Через Донецкое управление лесного и охотничьего хозяйства мы отправили на Агентство в Киев. Киев нам погодил и отправил, у меня вот имеется номер входящий, 16.07.15 года на обл. администрацию. На данный момент областной совет не работает. По идее должен выполнять обязанности глава военно-висковой цивильной администрации. Но пока по данным мы не получили охотничьи угодья в пользу. Та, поки відповідного розпорядження від губернатора не надходило, мешканці Біляївки від мала до велика вимушені боронитися від нашестя диких лисиць, самотужки, вхід йдуть вила та інші підручні приладдя. Знешкодити скажено тварину був вимушений навіть підліток. Та більше мешканців непокоїть те, що проблема може досить швидко збільшити обсяги та набути непоправних масштабів. лиса, одна лиса, она приносит в год два раза приплод. Она в радиусе одного метра, где она есть, она уничтожает все, все, что, к чему она не прикоснется. Если лиса бешена, достаточно не надо, чтобы она кого-то укусила. Достаточно, чтобы ее слюна попала на, трав на траву. Или она, может, поймала какую-то курицу, не доела, подошла здоровая лиса, начала ее есть. Даже та же кошка подошла и распространилась. Потом, смотрите, у нас вот тут э, в нескольких километрах Высокоивановка. С Высокоивановки до Славенска. Э, со Славенска до Черевковки, а там и до Краматорска недалеко. Вы понимаете, это все распространяется молниеносно. Достаточно три дня, чтобы она добралась до э, Крамоторская.